Это произошло со мной в мои 5 лет. Мама была на работе, но я была у двери. Ждала ее, но мама была допоздна. Я сидела, все было нормально. Но после всего этого я услышала стуки в дверь. Я подумала, что это могла быть мама, но у мамы есть ключи. Я решила пойти на кухню, поскольку это могла быть не мама. И когда я пошла на кухню, стуки вроде бы начали прекращаться. Я села на кухне, но после того, как я села на кухне, вырубился свет, начались стуки в окно. Я, конечно же, испугалась, но не показывала виду и решила пойти к двери. Но когда я подошла к двери, начались стуки в дверь. Я испугалась и заплакала. И потом резко открылась дверь и забежала мама. Конечно, думаю, что это могла быть она, но не думаю так слишком. После всего этого вроде бы ничего не было, но в мои 20 лет у меня был муж и сын. И один раз мы спим, к нам прибегает наш сынок и говорит: «Мама, папа, там в окно кто-то стучит, я не могу уснуть». На следующий день мы услышали детский крик. Когда мы побежали в комнату, в спальню, там был вот это, ты не поймешь что. И наш сын лежал в крови, уже не дышал. Нашего сына похоронили, но мы съехали с того дома. У нас родился сын, и мы уже боялись его оставлять одного дома, спать в одной комнате отдельной или оставаться в одной комнате. Hey yo.